очень резкий взрыв, куча стекол, куча взрывов, все, это все, окна вылетели с кухни, с комнаты. Ох, вот у меня в голове куча стекла. Я просто под этим находился около стекла и там. Куча крови, все. Поэтому и может я как бы бесплязно говорю. какие переговоры, которые видят это что-то верят в все это. Почему? Почему это никто не остановит? Почему этот деспот, этот путлер называют там Украина виновата в чем-то, как-то? Как она может быть виновата, если этот урод напал? Урод, урод. Его нельзя назвать нормальным человеком. Вот, вот, ось фотография, два сына. Все разбито, все разрушено. Добрая женька находится за кордоном. Она бы поэтому никогда бы не пришла. А, да, а эти не эти не твари уроды. Это это же это же не. не, не это, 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 Их людьми. кем назвать? Я не знаю. Туда пришел, все туда, там тут, так же все выбито, все это. Фотографія. От висіла фотографія, от десь це фотографія, це Крим, Крим наш. В 10-й годині відбулося влучання в Київському районі міста Харкова, влучання в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Для ударів ворог використовула на під назвою Гарань 2.